В случае, если талисман нарисован на воде, допустим, талисман от боли, то этот талисман на бумаге можно свернуть, после этого вмакать его в воду и давать человеку пить. Такой талисман будет действовать на то, чтобы у человека там что-то не болело. Также такой водой можно умываться. Данный талисман будет работать, пока бумага не полностью разрушится. Что делать после того, когда вы с талисманом отработали? Вы можете после этого этот талисман выбросить, в этом ничего страшного нет. Итак, с какого же талисмана начать? Как заряжать, я уже рассказал. Итак, вечером или утром выкладываете талисманы в виде нарисованных талисманов на бумаге или изображения на деревянном кусочке металл или на деревянном каком-нибудь кусочке дерева. Выглядит этот талисман вот так. Если талисман вышить на одежде ребеночка, то после этого он никогда не будет возможности каким-либо образом повлиять на вашего ребеночка. То есть никакое негативное воздействие ни родителей, ни вас не могут повлиять на такого ребеночка. Дело в том, что талисманы формировались с того, насколько интересно, наверное, будет тем людям, которые заказывали этот семинар. Один из запросов был: дайте талисман от абсолютной защиты ребенка. Данный талисман является настолько мощным, он может защищать и ребенка, и взрослого, но лучше всего действует на детей. Его можно нарисовать на ткани и разукрасить очень красивыми красками. И после этого нашить или сделать подшивку на одежду своего ребенка. Данный талисман не стоит выкладывать в то место, где находятся деньги, потому что он может блокировать поступление денег в жизнь. Но вашему ребенку деньги не нужны, поэтому пусть носит талисман, и все в его жизни будет хорошо. Таким образом, внешнего влияния, обиды в школе, издевательства в школе и энергетическое влияние будет недопустимым. Интересно, перефотографировали? Женя, ну что там? С детьми. Это талисман защиты детей от любого сглаза, порчи и так далее. Дальше. Второй талисман. У нас такой талисман есть в виде изготовленного изображения уже на серебре. Мы в дальнейшем выложим. Вот он, вот так. Это я специально здесь провел, чтобы вы вот так не ставили, потому что между собой вот здесь они не должны соединяться. А теперь, что обозначают вот эти вот треугольнички и квадратики? Это реализация моих желаний, которые выпадут из моих мечтаний в виде проявлений в настоящей минуте жизни. Как я должен это все усилить? Я могу сейчас это усилить, если у меня в жизни была чувственность. Это мои желания, которые я сверху написал. А это мои мистификаторы, то есть это то, что принесет мне материальное благополучие, сознательные какие-то элементы, духовный рост и жизненную реализацию. Можно сюда врисовать семиконечную звезду. Друзья мои, папе и маме хуже не будет. Папа и мама, они становятся теми людьми, которые вам дают корень. Они дают вам корень. Смотрите, пересеченные крестики сверху не имеют значения. Это узелки реализации мечтаний. Главное, чтобы это с вашим столбом вот здесь не пересекалось. Поняли? Вот здесь нельзя, чтобы линии пересекались. Если ваши родственники умерли, то напишите «Мое детство здесь и мое детство здесь». И свяжите это между собой. Понятно? Почему? У каждого дерева должен быть корень, друзья мои. Чем плотнее наши корни, тем лучше. Здесь можно внизу писать имена наших детей, имена нашей родни. Я вам даже больше скажу. Вы хотите, чтобы дерево это дало свои плоды, то рассмотрите внимательно, как это все устроено. Внизу у нас находится элемент земли. Таким образом, если я там указываю своих детей, указываю там своих родственников, то любые элементы, которые должны в моей жизни появиться, они будут поливать своего рода вот эту землю. То есть я поливаю их своими чувствами, они создают в моей жизни ровность, и это все приносит свои плоды в будущем, что и дает мне реализацию моих планов в настоящем. Да. На какое слово похоже? Я думаю, на какое слово похоже? После этого он сказал слово ругательственное.
блада. После этого он сказал, если женщина, если богиня женская именует себя Ладой, то тогда слово «б» есть блада, это скорее как женщина легкого поведения. Поэтому, женщины, становитесь вот такими, как блада, это богом угодное состояние, таким образом вы будете очень быстро выходить замуж. Ребята, мне жутко не нравится этот человек, по-моему, этому человеку нужна срочная психиатрическая помощь. Вот. Мне не нравятся люди, которые придумывают на ходу: мужчина, муж это значит му, а чина это значит по чину. Все это фигня. Так можно говорить, что му это корова, а чина это Китай. Что мужчина это китайская корова или что? Итак, продолжаем. Очень старый, скрытый метод из Индии. И сейчас начинается по-настоящему магия. Я считаю, что только за это мне можно было заплатить те деньги, которые вы мне дали. Сейчас я буду давать вам определенные символы. Вы будете глядеть на этот символ на протяжении какого-то времени и читать ту мантру, которую я вам сейчас дам. Андрей Валерьевич поможет и введет все-таки эту мантру сейчас, и она у вас будет под запись. Сам символ, который я дам, мы в дальнейшем, когда мы закончим этот семинар, вам перешлем. Абсолютно все символы мы пофотографируем, и после этого фотографии эти поотправляем вам. Хорошо? Итак, первый символ называется исполнение всех желаний женских, а также рождение детей. Хотим такое? Если кому-то не понравится, я его не дам сейчас. Если хоть... Сейчас, если хоть один человек мне напишет, мне это не нужно, пишем нужно, хорошо, да. Итак, символ выглядит вот так. Перерисовываем треугольничек, буква Z с ноликом. А там вот такую загогулинку произвольно рисуйте. Буква S вниз, после этого еще одна буква S. Ничего страшного, если будет неточность. Просто рисуйте, как я нарисовал. Мы этот символ вам после этого каждый отправим по электронной почте вместе с мантрой, соответствующей этому символу. Хорошо? И теперь мы напишем мантру. Зачем я это вам все показываю? Чтобы вы в дальнейшем получили это с моих уст и дальше практиковали. Итак, сама мантра звучит так. Прадипаджвала пхи дива сакаран и раджа навипхи шутхасут искандру пала джвала лава ира хира чана свак ярабхо пхи силинан итхи саухия каранам твадья пхирва пхиставая на нивакам стутирьям. Таким образом, вот такая вот сложная мантра и с вот таким сложным знаком. На самом деле, в случае, если человек выполняет данный метод, он смотрит на вот этот символ, который я дал, а также читает вот такие мантры, то у женщины исполняются все женские желания, которые могут быть, включая беспорядочные половые связи, а также появляется возможность рождения сына, появляется возможность материального благополучия. Это целиком женская мантра с женским знаком. Ее нельзя читать мужчине, это целиком посвящено только женским. Есть еще одна мантра, которую я вам дам, а это мантра для быстрого и удачного замужества. Эти несколько мантр я вам все-таки дам сегодня. Это мантра для быстрого и удачного замужества. Возьмите четочки и на протяжении какого-то времени, хотя бы одну неделю или 1 месяц, по утрам читайте вот эту мантру. Ом катая мимаха мае, махавагине адхишвари, нанд гопсутам деви патимме, куруте намах. Таким образом, вы очень быстро найдете себе не только мужа, а еще и выйдете замуж удачно и быстро. Это мантра для удачного и быстрого замужества. Ее все равно, когда читать. Зависло. А четки куда крутить, в какую сторону, не имеет значения. Крутите куда хотите, держите их как хотите, не имеет значения. У кого нету четок, тоже не имеет значения. Можете взять обыкновенные бусики и иногда читать. Есть еще одна мантра для замужества Дурге. Нельзя использовать во время месячных, можно также использовать, если мужчина никак не может принять решение для того, чтобы сделать предложение. Хотите, я ее вам дам? Если нет, давайте поедем дальше, потому что дальше интереснее. Да? Хорошо. Итак, мантра Дурге есть такая еще. Пишу. Мантра Дурге. Эта мантра для замужества
Можно ее использовать, если мужчина никак не может принять решение. Ом гьяни намапи, четанси деви бхагавати хиса, балада кришья махай, махамая праяча хати или праяча хати. Таким образом, если читать или одну, или другую, а вы можете поделать так. Одну неделю одну почитали, вторую неделю другую почитали. Очень интересный метод, я его рекомендую использовать женщинам, которые ну вот вообще расстроились и уже ничего в своей жизни делать не хотят. Но я хочу предупредить. Эзотерические методы привлечения сексуальной энергии в свою жизнь, они плотно связаны с настроем, который я даю в самом начале. Девочки мои, помните, я в самом начале говорил? Настраивайтесь, говорите, скоро у меня будет любимый мужчина, потому что у вас иначе возникнут наоборот тяжелые состояния, начнет вас мучить, начнете читать эти мантры, начнут появляться состояния депрессии, почему у меня нету, где же его найти, бедные эти мужчины, всех любят, меня не любят. Если у вас есть вот эти состояния, то эти мантры вообще не читайте. Начните с самых простых примеров моих, то, что я дал в самом начале, хорошо? Начните применять все-таки вот те самые простые методы, которые я говорил в самом начале. Видя мужчину, говорите, скоро у меня такой будет. Или представляете, будто вы его обнимаете. Спите с Мишкой, представляете, будто Мишка вас обнимает. Говорите, скоро у меня будет мой любимый мужчина. Говорите, Инна Олкпа Валя. И таким образом переходите от тех методов к таким сложным, если вам не помогает. Сначала очень простые используйте, и только после этого к простым переходите. Дальше. Очарование от успеха в делах. Янтра. Итак, давайте запишем. После этого я покажу, как она выглядит. Мы ее зарисовывать не будем. Мы эту янтру вам отправим, хорошо? Она выглядит аж вот так. Мы ее вам отправим, не переживайте. Я сейчас объясню, что с ней делать. Итак, очень интересный метод. Привлекает любимого человека, укрепляет любовь, делает женщину привлекательной, делает женщину интересной в глазах других людей. Возьмите белый листок бумаги, возьмите шафран, специя такая, красного цвета. Туда добавьте карри и красный перец. Можно добавить куркуму. Смешайте их с молоком, чтобы у вас получилась паста. А также возьмите кисточку. Разделите бумагу так, как я вам показал. И возьмите вот этой куркумой или вот этой пастой, которую вы приготовите, напишите те же символы, которые... Замечали такое? Поэтому слух, вернее звуки, которые создаются в окружающем мире, они очень часто влияют на то, чтобы человек мечтал, и на то, чтобы человек создавал намерения, и в дальнейшем это заставляло его действовать. Поэтому, если вам нравятся звуки, или вас ничего не заставляет действовать, если у вас не появляется никаких идей, то что нужно научиться делать? Слушать музыку, да, включать музыку и слушать. Замечали так, что вот не знаешь, что делать, включаешь музыку, и после этого есть что делать. Да, заметили, почему? Намечтал о себе работу. Дальше. Если у вас проблемы с данными органами, то, если болят почки, старайтесь вспомнить как можно больше вкусов. Если больное сердце, старайтесь представлять картинки или рассматривать картинки. Или разные цветовые какие-то вот радужки. Знаете, есть такой плеер, там много-много картинок. Если у вас мозг очень плохо работает, то идите к ветру. Если слушать мысленно музыку, то очищаем энергетический кокон, убираем порчи и проклятия. Понятно? Дальше. Если мысленно слушать музыку, то убираем порчи и проклятия. Да, представляешь, будто красивая музыка в голове. Это очищает наш энергетический кокон. Это хорошо. Они очищают вас и заряжают ваш энергетический кокон. Если в голове звучат мантры, то они звучат в вашем энергетическом коконе. Понятно? Дальше. Окалина и река жизни. Пишем. Окалина и река жизни. Очень хороший метод. Вот от чего он избавляет. Он избавляет от некоторых заболеваний. Когда в человеческом теле появляется накапливание психической энергии, то единственное, что мешает этой энергии выйти, это наша кожа.
и наша кожа в какой-то момент начинает нагреваться. Вот почему в случае, если поднести к воспаленной печени руку, то кожа вокруг нее горячая. Хотя это неразумно. Почему неразумно? Кожа причем. То есть она, по идее, не должна в этом месте быть разогретой. Почему? Ну это ж печень, да, там от печени до кожи еще какой-то промежуток есть. Тем не менее, она четко вокруг печени будет разогретой. Даже в случае, если орган больной, то кожа все равно нагревается. С чем это связано? Это связано, что психическая энергия, она плавно в виде вибраций, поднимаясь и выходя из нашего тела, тело создает определенное сопротивление. Оказывается, что в нашем теле есть накопленные или накопленные энергетические вибрации, которые можно сбивать с себя в виде окалины. И к чему это приводит? Первое. Нас покидают воспоминания. Какие? Любые негативные. Второе. Мы с легкостью прощаем обиды. Какие? Любые. Почему мы не прощаем с легкостью обиды? Потому что у человека появились мысли такие, которые являются его памятью. И там как подчеркнуло что-то. То есть, ага, он сказал, как и тогда, когда-то, и тогда, и тогда, и тогда, и тогда, и тогда. Помните, я говорил, что у чувств есть только ресурс. То есть чувства, они не имеют привязки в виде вида существительного. Поэтому если человека обидели, то он все обиды, которые были в жизни, берет в одну кучу и этими всеми обидами пытается там мстить или злиться и так далее. Точно такие же курсы. То есть я в Чехове, уже не помню где, в Московской области, снял помещение, пригласил туда людей, люди приехали, их, я как сейчас помню, сидело 10 или там 12 девочек, взял у них тогда, не знаю, там по 7 или 8 долларов денег и начал им там рассказывать о том, о чем я слышал и как мне казалось очень понравится. Сама система была такая, что ее нужно было изучать не за один раз. И вы представляете, они один раз меня слушали, а второй раз не приходили. И так длилось на протяжении 1 года, и после этого я решил этим не заниматься. Объясните, почему у меня не получилось? У меня не получилось, потому что я повторял. До того момента, пока повторяет человек, у него получаться не будет. Либо же он должен попросить у того человека, который делает точно так же, разрешение делать так же. Тогда получается. Почему-то это особенность эзотерическая. Таким образом, просто повторяя, ничего не получается. Поэтому я ничего не боюсь. Очень много есть людей, которые сейчас пытаются проводить точно такие же первые ступени, курсы и так далее. Я обычно говорю одни и те же слова. Высоцкий был один, так как он пел, никто не перепел. Дуйко тоже один. Люди делятся. Поэтому я всегда считаю, что повторение это плохо. Вот приехал Александр, он сейчас смотрит этот вебинар и говорит: на меня работали люди, эти люди взяли моих потребителей, взяли мой товар, которым я занимался, заказали его из Китая и теперь занимаются точно таким же бизнесом на моих окученных территориях. Андрей Андреевич, что мне делать? Может их там уничтожить? У меня есть на это силы и порох пороховницы. Я ему говорю: Саш, один из условий бизнеса заключается в том, что повторять бессмысленно. Подожди чуть-чуть, и они сами по себе развалятся. И вы представляете, так и произошло. Любое повторение бизнеса неминуемо ждет краха. Даже если это повторение увенчается успехом, то он будет небольшим. У меня были такие знакомые, это мои партнеры Саша с Ирой. Они когда-то начали заниматься бизнесом, и они вместе со мной повторяли этот бизнес, как уже кто-то делал. Но сделали его чуть-чуть по-другому. Это позволило немножко заработать, но идея была одна и та же. А нужно было делать все совершенно по-другому. Вот если бы не повторяли, мы повторяли вместе где-то процентов на 50, а на 50 не повторяли. Вот на вот эти 50% мы заработали, а могли бы заработать на все 100, если бы сделали новое свое. Представляете, не нужно было повторять. Потому что чуть-чуть повторили, чуть-чуть свое сделали, а нужно было все не повторять, а делать вот как хочется прямо. Это такая особенность. Делать как хочется заставляет человека быть неповторимым. Людям очень нравится творчество. Люди вообще очень хотят видеть что-то новое и хотят видеть постоянно. Доказательства. Если вас сейчас рассмотреть, на каждом из вас индивидуальная одежда, индивидуальные украшения, индивидуальные часы, индивидуальные телефоны, и они все разные.
Почему? Потому что люди стремятся к тому, чтобы видеть что-то новое. Нам нравится что-то новое в вещах. Естественно, если вы собираетесь открыть или повторить то, что уже кто-то делает, то не делайте этого. Естественно, я в этом случае являюсь противником франчайзинга, потому что очень часто это повторение одной и той же концепции. Мы, конечно же, это и увидели. Сейчас сеть ресторанов одних и других и третьих позакрывалась, вы, наверное, заметили. Это было связано, что те рестораны, которые не были франшизой и не стоит этим заниматься, потому что очень хорошая есть пословица «лень мой враг». Поэтому, когда человек говорит, вот я все это знаю, но мне так лень это делать. Вы знаете, каждому лень. В этом и отличаются люди, наверное, больные от здоровых. Больные люди — это люди, которым лень лечиться, а здоровые — это тем, которым было не лень лечиться. Вот они и полечились. А если здоровые люди? Нет, как известно, здоровых людей не бывает. Почему? Потому что бывают недостаточно обследованные люди, правильно? Итак, заболевания легких, плохая работа легких. Что это значит? Это формирование жидкостей в легких, это недостаточное раскрывание легких. Давайте запишем чхаи, чхаи, чаи, чхаи, чаи, ой. Да, чхаи, чаи, ой. Дальше яо, пак, так, си-и, си-и. Чхай, чай, ой, яо, пак, так, си-и. Записали? Следующее. Воспалительные процессы в легких, простуды и бронхиты легких. Записываем. Ши-и, ши-и, фи-ю-чи, сытра, ур-уи, ур-уи, фуши, хави, хави, шии, фиючи, сытра, ур-уи, фу, ши, хави. Хави, просто хави. Нет, потому что разводятся. Ну, что делать? Знаешь, ну, каждому свое. Наверное, в этом порядок должен быть, и этот порядок пускай будет такой, какой он есть. Не нужно ничего менять. Тем не менее, если женщина прожила с мужчиной, и после этого она не хочет жить с другим мужчиной, а хочет того, с которым она жила, то вот этот метод может его обратно забрать. Понимаешь? Как это происходит? Ну, ты понимаешь, в случае, если бы не было наркотиков, если бы не было алкоголя, если бы люди вот целиком управляли своей жизнью, вот жили в каком-то обыкновенном социуме, не было бы порнографии, не было бы наркотиков, не было бы газет, где постоянные голые задницы там, или там голая грудь женская, понимаешь, не было бы бесконечного раздражения, то мужчину бы не возмущало то, что его жена взрослеет, то, что она поправляется, то, что она там отличается от кого-то. Он бы жил, и он бы переходил из состояния желания в состояние чувственности, потом в состояние защиты этого человека, понимаешь? Тогда он же не виноват, получается, правильно? Это социум в целом где-то виноват в том, что человек вот таким становится. Ну, где-то это разумно, наверное. Потому что это то, что пытается забрать внешний мир у человека. Он пытается забрать у человека то, что называется найти чувство. То есть человек всю жизнь борется за тем, чтобы найти чувство и отдать кому-то чувство, чтобы научиться кого-то любить, и приходит к тому, что максимум это заканчивается на том, что он прыгает с одной красивой на другую. А чувства где? А где чувства? Там за деньгами бегают. А чувства где? Они так и не научатся никогда чувствовать. Почему? Холодные сердца, бесчувственные, потому что, вероятно, взросший эгоизм мешает.
высоченное самомнение, или я там настолько красивая, что я могла бы там блистать еще для более богатого, ну и так далее, и так далее. Но это не особо, наверное, красиво. Естественно, потом такие там мужчины или женщины, они взрослеют, и после этого там, что помешало там мужчине или женщине с кем-то жить? Высокое самомнение, бесконечные яркие какие-то внутренние, высокие планки, высокие амбиции. Я достойна кого-то более, и начинаются. А где же ты научилась или где же ты научился чувствовать? А ведь смысл жизни с людьми с противоположным полом — это научить человека чувствовать. Сначала научить человека любить, научить человека там спать с этим человеком, заботиться, а потом еще и чувствовать, научиться человека чувствовать. Необычно чувствовать. Итак, давайте мы сейчас запишем все-таки эти слова, очень интересные. Бихаки, аяка, на, аякана. Бихаки, аякана, абудо,